Всем привет, ребят! Это я, Кирилл. И сегодня мы поговорим про карточки могильного ветра. Так что, ребят, с вас лайк и подписочка. Ну а мы начинаем. И кого мы видим? Сайт свайпа, Миража, Хромия, Элита 1 или Арси, я не знаю, ребят. Ну и близнецов. Скиц или Маффек. Я уже как бы давно смотрел фильмы про трансформеров. Ну ладно, давайте, извиняюсь, начнем с сайт-свайпа. Сайт-свайпа, как мы знаем, преследовал погребальный ветер с локдауном. Помните, в прошлом ролике я вам показывал скриншот, что Мираж жив, а сайт-свайпа нету больше как бы выживших. И вот. Но это очень грустная смерть, потому что никто не смог победить локдауна, кроме Оптимуса Прайма. Мы никогда не забудем этого героя, потому что есть сейчас какие-то фанаты, которые меня смотрят, сайт-свайпы и Миража, кажется. И вот. Ладно. Переходим к Миражу. Мираж, он жив. И давайте-ка вспомним в 4-й части то, что там разрывали тело Литфута, и мы увидели красные детали. Это не подходили детали к Литфуту, потому что у него все они разрисованы, то есть. А там было красные детали полностью. И мы все сидели и, кажется, просто грустили то, что Миража убили. Но если сейчас посмотреть мое старое видео, первую часть, самое сложное для фанатов трансформеров, вы сможете все прочитать. Но я вам сегодня как бы это все покажу и прочитаю. Ладно. Погнали-ка дальше мы. Ой, я же забыл уже про близнецов. Скиц и Маффет, они погибли в темной стороне Луны. Когда Аренхайда выстрелили, Скиц и Маффет подбежали и ничего не поняли, что происходит. Сентинел решил воспользоваться этим моментом и грохнул этих близнецов. Но это тоже как бы грустная смерть. Если бы они тоже бы стояли рядом с Аренхайдом и узнали то, что Сентинел заключил сделкой с Мегатроном, то есть сделку, то тогда бы они бы предупредили Аренхайда, Аренхайда бы успел бы просто увернуться от выстрела, и вот. И тогда бы Аренхайд бы выжил. А то просто Скиц и Маффет потом подбежали, нифига не поняли и их тоже грохнули. Ладно, переходим дальше. Следующий у нас это Аренхайд. Но вы ничего тут не заметили? То, что Аренхайд типа погиб в Чикаго. Нет, ребят, он погиб в каком-то в одном городе. Я уже реально, ребят, не помню. Напишите, пожалуйста, в комментарии. Я потом прочитаю. И вот. Кажется, карточки самого погребального ветра могут по-настоящему врать. Потому что же они не знали же, где убили Аренхайда, и просто написали: Аренхайд погиб в Чикаго. Кстати, тут еще нарисован Вилджик, но, кажется, они уже... случайно выхожу. Они подумали, кажется, они реально думают, что каждый автобот погиб в Чикаго. Но это не так. Ладно, ребят, давайте переходим дальше. Теперь дальше у нас вот эти карточки. Тут 3 десептикона и 3 автобота. Первых 3 автобота это сам Оптимус Прайм, Бамблби и Мираж.
Да, ребята, он тут не зачеркнут. Значит, Мираж жив. Как это ясно. Бамблби тоже жив, но почему-то в одном из плакатов его зачеркнули. Я не знаю, почему это. Ну ладно, и Оптимус. Ну, Оптимус каждый раз выживает. Во второй части его убили, но его потом в конце части почти возродили. Ладно. 3 Десептикона. Шоквейв, Старскрим, Мегатрон. Они все погибли в Чикаго. Сейчас я скажу, кто из-за кого погиб. Шоквейв погиб из-за Оптимуса Прайма, потому что когда военные начали спускаться на парашютах, то есть прыгнули они, и вот они просто закрыли глаз Шоквейву и потом начали по нему стрелять. Вот. Старскрим умер из-за приборов Вилджика. Потому что когда Сэм воткнул ему бомбу прям в еще один глаз, потому что он другим глазом уже не видел, он просто подорвался, его голова оторвалась от всего тела, и все. А Мегатрон умер от Оптимуса Прайма. Как помните, Оптимуса чуть не грохнули, и как раз Мегатрон уже подоспел и спас Оптимусу жизнь. Но потом все равно Оптимус его убил. Ладно, показываю про Миража. Вот. После битвы за Чикаго Сайдсвайп и Мираж нашел Локдаун и Могильный ветер. Автобот попытался убежать, но Сайдсвайпа убили. Дина вступил в бой с Локдауном, оставив ему на груди шрамы от своих лезвий. Локдаун ранил Миража, но ему удалось сбежать. В Чикаго он нашел разбитый корабль и восстановил его и покинул эту землю. Ну что ж, ребят, давайте. Всем пока. С вами сегодня был я, Кирилл.